Сказка «Белый медведь, король Валимон». В стародавние времена жил-да был король. Дал ему Бог 3 дочерей, 2 неказистых да зловредных, зато 3 такую чистую и нежную, что твой ясный денек. Король, да и все остальные души в ней не чаяли. Случилось ей однажды увидеть во сне венок из золотых цветов, и до смерти захотелось принцессе его заполучить. Да попробуй его, сыщи. Вот и загрустила принцесса, говорить и то отказывается. Узнал об этом король и разослал по всему миру весть. Задал работу кузнецам да золотых дел мастерам. Пусть отольют венец, чтоб королевской дочери по вкусу пришелся. День и ночь трудились мастера, но сколько венков принцессе не показывали, не могли они красотой сравниться с тем, что ее пленил. Она и глядеть на них не желала. И вот как-то раз гуляла она по лесу. Вдруг, откуда ни возьмись, появился перед ней белый медведь. А в лапах у него тот самый из сна венок, и медведь с ним играет. Захотела принцесса купить у лесного зверя чудное украшение. Да как бы не так. Отказался медведь от денег, потребовал в обмен на веночек ее самое к себе забрать, в жены взять. А девушке без веночка и жизнь не мила. Будь что будет, куда бы ни идти, кому бы, лишь бы венец ей достался. И порешили они с медведем, что явится он за ней через 3 дня, в четверг. Вернулась принцесса домой с золотым венцом. Все и обрадовались, что повеселела она. А король решил, уж с одним белым медведем он как-нибудь сладит. И на 3-й день все королевское войско выстроилось вокруг дворца, чтобы не пускать дикого зверя к принцессе. Да не тут-то было. Когда медведь пришел, никто не мог с ним совладать, и никакое оружие против него не помогало. Раскидал он воинов на все 4 стороны. Так и остались они мертвые лежать. Решил тогда король обойтись меньшим убытком. Отправил к медведю старшую дочь. Тот ее на спину подхватил и помчался во весь дух. Бежал медведь, бежал, вдруг спрашивает принцессу: «Мягко ли сидишь? Далеко ли глядишь?» Мягче было на матушкиных коленях. Дальше видно из батюшкиного дворца. Да ты не та вовсе, что мне нужна!» Прорычал медведь и прогнал ее домой. В следующий четверг все сызнова. Выставил король вокруг дворца свою рать, но остановить медведя не смог. Ни сталь, ни железо его не брали. Косил он воинов, что траву. Взмолился король о пощаде и выслал к нему среднюю дочь. Забрал ее медведь и пустился в путь. Бежал медведь, бежал, вдруг спрашивает принцессу: «Мягко ли сидишь? Далеко ли глядишь?» Мягче было на матушкиных коленях. Дальше видно из батюшкиного дворца. Да ты не та вовсе, что мне нужна!» И прогнал ее домой. На 3-й четверг дрался медведь еще яростнее. Не решился король погубить всех своих солдат. Благословив,
отдал медведю младшенькую. Тот вскинул ее на загривок, и только их и видели. Долго, долго вез он ее, завез в лес и снова спрашивает, как прежних двух, сиделось ли ей когда-нибудь мягче, видела ли она когда-нибудь дальше. «Нет, никогда», — отвечает принцесса. «Вот ты-то мне и нужна». В конце концов приехали они в замок, такой великолепный, что королевский дворец рядом с ним показался бы убогой крестьянской избой. Стала принцесса там жить без забот, да тепло очага хранить. Медведь где-то бродил целыми днями, а по ночам превращался в человека. Так и шло у них все мирно да ладно целых 3 года. И каждый год рождалось у нее по ребенку. Но как только дитя появлялось на свет, отец куда-то увозил его. И Медведева жена затосковала. Стала проситься у мужа домой, хоть с родителями повидаться. Медведь ей в том не препятствовал, лишь одно наказал ей строго-настрого: отцовых советов слушаться, а материных ни в коем случае. Приехала принцесса в родной дворец. Как только осталась наедине с родителями и рассказала про то, как живет, мать давай ее уговаривать, чтобы взяла она свечу да рассмотрела хорошенько ночью, каков из себя ее супруг. А отец, наоборот, ни к чему говорит это, только во вред. Но как бы то ни было, а уезжая, взяла принцесса с собой огарок свечи. Только муж уснул, зажгла она огонек и посветила ему в лицо. Был он в человеческом облике так хорош, что она насмотреться на него не могла. Вдруг капля свечного воска скатилась и упала спящему прямо на лоб. И муж проснулся. «Что же ты наделала?» — говорит. «Обоих нас на несчастье обрекла. Потерпела бы ты еще месяц, был бы я свободен от заклятия. Ведь заколдовала меня колдунья, потому я днем медведь. А теперь все кончено для нас. Я должен уйти и жениться на ней». И как принцесса не плакала, не металась, пришлось ему отправляться в путь. Тогда она стала просить взять ее с собой, но муж ей отказал наотрез. Но когда выбегал он со двора в медвежьем обличье, вцепилась принцесса крепко-накрепко в его шкуру и вскочила к нему на спину. Так скакали они по горам и холмам, по лесам и перелескам, пока платье на ней не превратилось в лохмотье, а сама она вконец не обессилела и не лишилась чувств. Когда принцесса очнулась, увидела она вокруг себя глухой лес. Поднялась и пошла дальше, сама не зная куда. Шла, пока не наткнулась на домишко. Жили в нем 2 хозяйки, старушка да маленькая девочка. Стала принцесса их расспрашивать, не видали ли они белого медведя короля Валимона. «Да, был он здесь за день до тебя. Только бежал так быстро, что не догонишь ты его»,
— отвечали они. Смотрит принцесса, девочка сидит и забавляется, играя с золотыми ножницами. Стоит малышке щелкнуть ими в воздухе, как вокруг нее вьются шелковые и бархатные ткани. Тот, у кого были такие ножницы, никогда не нуждался в одежде. «Тяжело тебе придется в дороге», — сказала девочка принцессе. «Много одежды придется износить. Тебе ножницы нужнее, чем мне». И стала просить у бабушки разрешения отдать страннице чудо-ножницы. Поблагодарила принцесса за подарок и снова пошла сквозь бескрайний лес. Шла она день и ночь, а на утро вышла к другой избушке. В ней тоже жили старушка с девочкой. «Доброго вам дня!» — говорит она им. «Не видали ли вы здесь белого медведя короля Валимона?» «Уж не ты ли жена его?» — спрашивает старуха. «Да, пробегал он тут вчера. Только так мчался, что едва ли за ним угонишься». А девочка в это время играла на полу с кувшинчиком. Какого напитка не пожелаешь, он в нем окажется. Тот, у кого был такой кувшинчик, мог жажды не бояться. «Далеко тебе идти, нелегок будет твой путь», — сказала девочка принцессе. «И жажда тебя измучит, и много чего вытерпеть придется. Тебе кувшинчик нужнее моего». И выпросила у старушки разрешение отдать ей кувшинчик. Взяла бедная принцесса подарок и снова в дорогу сквозь ту же чащу. День, ночь, и вот уже третий домик, а в нем опять две женщины, старая да малая. «Доброго дня!» — говорит странница. «И тебе того же!» — кивает старушка. «Не видали ли вы здесь белого медведя короля Валимона?» «А, так это ты его потеряла. Вчера вечером он промелькнул, только его и видели. Не вернуть тебе его». А у девочки игрушкой скатерть. Скажешь ей: «Расстели-ка скатерть край, вкусных кушаний подай», и появится еда. Хозяин такого чуда может голода не страшиться. Долго тебе еще идти придется, а в дальней дороге голод плохой помощник. Тебе скатерть нужнее, чем мне. Уговорила девочка старушку расстаться со скатертью. Сказала принцесса спасибо и пошла со двора в темный лес. Долго, долго брела. День прошел, и ночь миновала, а на утро вышла она к угрюмой горе. Гладка, как стена, была гора, а высока и широка настолько, что и глаз не хватало, чтобы ее край увидеть. У подножия стояла хижина, и как только вошла в нее странница, сразу спросила, не пробегал ли этой дорогой белый медведь король Валимон. 3 дня как перемахнул через гору, отвечала хозяйка хижины. Только тому, кто летать не умеет, на другую сторону вслед за ним не перебраться. А хижина-то полным-полна маленьких ребятишек, и все лезут к матери, за фартук дергают, есть просят.
Поставила хозяйка на очаг чугунок и доверху насыпала в него круглых камешков. Королевская дочка удивилась, для чего это, а женщина ей в ответ говорит, мол, так они бедны, что ни еды у них нету, ни одежи. И до того ей тяжко слушать, как дети плачут и кушать требуют, что насыплет она в чугунок камней и успокаивает ребят. Потерпите, дескать, скоро яблочки приготовятся. Авось, пока ждать будут, хоть минутку да помолчат. Принцесса, недолго думая, вытащила чудо-скатерть да кувшинчик, накормила всех, напоила, а когда детки досыта наелись и развеселились, скроила им волшебными ножницами одежду. Поблагодарила ее хозяйка. «Стыд мне будет и позор, если оставлю тебя без помощи, раз ты так добра ко мне и к моим детям. Пособлю я тебе через гору перебраться. Мой муж — искусный кузнец. Не волнуйся, дождись его прихода. Уж я его упрошу сковать тебе когти на руки и на ноги. На них и вскарабкаешься на гору». Пришел кузнец и тут же взялся за работу. На следующее утро когти были готовы. Немедля ни минуты принцесса поблагодарила всех и бросилась в гору. День и ночь, цепляясь стальными когтями за камень, лезла она по отвесному склону. Порой она так уставала, что и руки не могла поднять, но, соскользнув вниз, вновь принималась карабкаться. Наконец, взобралась она на гору. Перед ней расстилались поля и луга, такие большие да ровные, что принцесса раньше и не думала, что такие бывают. А чуть поодаль высился замок, где суетилось множество всякого рабочего люда, точно муравьи в муравейнике. «Куда это все спешат? Чем заняты?» — стала спрашивать принцесса встречных. Ей отвечали, что в замке живет колдунья, околдовавшая короля Валимона, и через 3 дня должна состояться их свадьба. К ней и готовятся. «А нельзя ли поговорить с этой колдуньей?» — допытывалась королевская дочь. «Нет», — отвечали ей, — «что ты, никак нельзя». Тогда уселась странница под окошком замка и давай щелкать ножницами. Тут же вокруг нее вихрем стали виться в воздухе шелк да бархат. Увидала эта колдунья и захотела ножницы купить. Сколько, мол, не шьют портные, все равно одежды на всех не хватает. «Продать-то можно, — говорит принцесса, — только деньгами не беру». И поставила она условие. Получит колдунья ножницы, если позволит страннице провести ночь со своим возлюбленным. Колдунья на это охотно согласилась, прибавив лишь, что сама убаюкает жениха и сама разбудит. А вечером напоила короля-медведя сонным зельем. Так он и не проснулся, как не звала его принцесса, как не плакала. На следующий день принцесса снова уселась под тем же окошком и принялась кувшинчиком забавляться.
Полились из горлышка вино да пиво, словно вода из источника, а кувшинчик все не пустеет. Опять позарилась колдунья на чудо. Сколько не варят пива, сколько вина не делают, а все не хватает, слишком многих напоить надобно. Согласилась принцесса отдать ей кувшинчик за ту же плату. И вновь все повторилось. Опоенный сонным зельем жених не услышал ни плача, ни крика. Однако в этот раз неподалеку от комнаты проходила одна из служанок. Догадалась она, что к чему, и наутро предупредила короля-медведя о том, что ночью придет его возлюбленная и освободит его. И со скатертью было то же, что и с ножницами, и с кувшинчиком. В полдень развернула ее принцесса под колдуньиным окошком, приговаривая: «Расстели-ка, скатерть, край, вкусных кушаний подай». И тотчас на скатерти появилась трапеза, которой хватило бы и сотни приглашенных. Но принцесса уселась за обед одна. Захотелось колдунье и скатерть. Сколько ни парят, сколько ни варят, все не хватает, слишком многих угощать придется. И условились они опять, что хозяйке скатерти разрешено будет ночью пробыть у колдуньиного жениха, если сама колдунья его спать уложит, и за это станет она владелицей скатерти. Когда король лег, принесла ему злодейка сонное зелье, но он был начеку и только притворился, что выпил и заснул. Не очень-то она ему поверила, достала иголку и уколола его изо всех сил в руку, чтобы проверить, так ли глубок его сон. Он боль стерпел, виду не показал, и принцессе было разрешено войти в его комнату. Наконец-то все сладилось. Оставалось только расквитаться с колдуньей. И король-медведь потихоньку подговорил слуг повредить мост, по которому должна была проезжать свадебная процессия. Невеста по обычаю ехала первой. Стал мост для нее ловушкой. Попались и ее подружки, злые волшебницы, только их и видели. А король-медведь, принцесса и гости вернулись в замок целые и невредимые. Забрали все золото и серебро, что смогли увезти, и поехали домой справлять настоящую свадьбу. По дороге король Валиман забрал тех девочек, что помогали принцессе в дороге. Тут принцесса и поняла, зачем он детей у нее забирал и чужим людям отдавал. Чтобы помогли дочке принцессе его освободить. И была свадьба такая веселая да шумная, что и словами не опишешь. Сказка «Замок Сория-Мория». В одной деревне жил у отца с матерью парень по имени Хальвор. Жил он и забот не знал, а родителям своим немало горя приносил. Сидит себе целыми днями около печки и роется в золе.
и ни до чего ему дела нет. Сколько раз отец с матерью отдавали его в учение, но все без толку. Не пройдет и 3 дней, а Халивар опять дома. Все ему не так, все не по нем. Опять сидит он у печки, опять копается в золе. И вот однажды зашел к ним в дом матрос. Много земель и морей перевидал он, и теперь снова отправлялся в далекое плаванье. «Хочешь, тебя с собой возьму?» — спрашивает он Халивара. Да, это Халивару пришлось по вкусу. На это он согласен. Собирался он недолго. Стряхнул золу с ладошек и пошел. Долго ли они плыли по морю, я не знаю. Только знаю, что попали они в сильную бурю. А когда буря наконец стихла, даже капитан не мог сказать, где они находятся. Принесло их к берегу какой-то чужой земли. А что это за земля и кто на ней живет, про это никто никогда даже не слышал. Ветер совсем улегся, паруса обвисли, и корабль, хочешь не хочешь, не мог сдвинуться с места. Стоять на одном месте всякому надоест. Даже Халивару стало скучно. Стал он просить капитана отпустить его на берег. И так он его просил, что капитан согласился. «Только смотри, чуть подует ветер, возвращайся скорее на корабль. Мы тебя ждать не будем». И вот Халивар ступил на берег неведомой земли. Куда ни погляди, всюду золотые поля, зеленые луга, а людей не видно. Долго шел Халивар, и вдруг закачались колосья, зашелестела трава, поднялся ветер. Надо бы Халивару повернуть назад, но тут он увидел большую дорогу, и ему очень захотелось узнать, куда она ведет. Дорога была такая гладкая, что по ней хоть яйца кати не разобьются. А следов на дороге никаких, ни человечьих, ни звериных. Целый день шел Халивар, а когда настал вечер, дорога привела его к замку. Все окна замка были освещены и как будто манили усталого путника. Халивар изрядно проголодался, ведь с самого утра у него не было во рту ни крошки. Корабль его, верно, давно ушел в море, и ему ничего не оставалось, как зайти в замок. Он так и сделал. Сначала он попал в кухню. Очаг ярко пылал. В огромных кастрюлях и котлах из серебра и золота что-то варилось и жарилось, но людей нигде не было видно. Халивар постоял, полюбовался всем этим кухонным великолепием, но не смел ни к чему прикоснуться. Потом он заметил дверь, которая вела, наверное, из кухни во внутренние покои.
Хальвар толкнул ее, да так и ахнул. Перед ним сидела красавица и пряла на прялке. «Кто ты, осмелившийся прийти сюда?» — воскликнула красавица. «Уходи скорее! Хозяин этого замка — трехглавый тролль. Если он придет и увидит тебя, ты погиб». «Пусть у него будет хоть 4 головы, я все равно останусь», — сказал Хальвар. «Я не уйду отсюда, пока ты меня не накормишь. А бояться мне нечего, потому что я не сделал ничего плохого». Красавице понравилось, что Хальвар так смело разговаривает. Она хорошенько накормила его, и когда он наелся, сказала: «А ну-ка попробуй снять вон тот меч, что висит на стене. Если снимешь, сам спасешься и меня спасешь». Хальвар усмехнулся. Тут и пробовать-то нечего. Он взялся за рукоятку меча. Да что же это? Он и приподнять его не может, не то что снять. «Выпей-ка глоток из фляги, что висит рядом», — сказала красавица. «Тролль всегда так делает, прежде чем берется за меч». Хальвар приложился к горлышку, отпил глоток и снова взялся за меч. Да что же это? Меч стал как перышко, в руке словно ничего и нет. «Ну, теперь пусть приходит тролль», — сказал Хальвар, помахивая мечом. И вот послышалось пыхтенье, шум, треск. Это тролль возвращался в свой замок. Хальвар стал около двери. Едва тролль приоткрыл дверь, как сразу почуял неладное. «Здесь пахнет человеком!» — закричал он страшным голосом. «Верно», — сказал Хальвар, и разом отрубил троллю все 3 его головы. От радости красавица принялась петь и плясать и веселилась до тех пор, пока не вспомнила о своих сестрах. Тогда она заплакала. «Ах, если бы ты мог освободить и моих сестер!» — сказала она Хальвару. «Да где же они?» — спросил Хальвар. «Их тоже похитили тролли. Нас 3 сестры, 3 принцессы. Тролли заперли нас в своих замках, потому что мы не захотели стать их женами. До замка одного тролля целый день пути. Там в заточении живет моя старшая сестра. До замка другого тролля еще день и ночь пути. Там томится в неволе моя младшая сестра». И красавица снова заплакала. На другое утро Хальвар пустился в путь. Он шел весь день, до самого вечера. Не шел, а бежал. И, наконец, увидел замок тролля. Через кухню Хальвар проник во внутренний покой замка. «Какой человек осмелился войти сюда?» — воскликнула старшая принцесса. «Я уже забыла, сколько времени живу здесь. Так давно похитил меня тролль. Но ни разу я не видела в этих покоях человека».
лучше всего, если и ты уйдешь отсюда, потому что у тролля, которому принадлежит этот замок, 6 голов. Пусть у него будет 6 голов, я все равно не уйду. Он схватит тебя и проглотит живьем, сказала принцесса. Ей очень хотелось спасти этого отважного юношу. Но ее слова нисколько не помогли. Хальвар твердил свое: он не уйдет. А вот поесть он не прочь, потому что с утра у него во рту не было ни крошки. Может быть, принцесса накормит его? Но, конечно, за этим дело не станет. Принцесса уставила едой весь стол. Юноша может есть сколько захочет, а потом он все-таки должен уйти. «Нет, я не уйду», — сказал Хальвар. «Я не сделал ничего плохого, и мне нечего бояться тролля. Да он тебя и спрашивать ни о чем не будет, схватит без всяких разговоров и съест. Но если уж ты такой упрямый, так хоть возьми меч, что висит на стене. Только сначала выпей глоток из фляги, которая висит рядом». Хальвар так и сделал. Скоро явился тролль. Он был еще больше первого и едва-едва пролезал в дверь. Чуть только он просунул одну свою голову и повел носом, как закричал: «Фу ты! Да никак здесь человеком пахнет!» «Угадал, шестиглавый», — сказал Хальвар, и одну за другой отрубил все 6 голов тролля. Принцесса принялась прыгать и плясать от радости, а потом вспомнила о своих сестрах и заплакала. «Не плачь», — сказал ей Хальвар, — «одну твою сестру я уже освободил, а второй недолго осталось быть пленницей». На другое утро Хальвар отправился в путь. Весь день шел, всю ночь шел, и только с рассветом второго дня увидел зубчатые стены замка. Хальвар прошел через кухню, распахнул дверь в покое замка и увидел такую красавицу, что даже глазам своим не поверил. На всем свете такой не найти. Это была младшая принцесса. «Ах, юноша», — сказала она, — «зачем ты сюда пришел? Хозяин этого замка — страшный тролль. Ты и глазом моргнуть не успеешь, как он проглотит тебя. От него не спрячешься, не спасешься, ведь у него 9 голов. Уходи, пока он не вернулся. Пусть у него хоть 100 голов, а я не уйду. Дай-ка мне выпить глоток из его бутылки, тогда посмотрим, кто кого одолеет». Хальвар отпил немного из горлышка, потом снял меч со стены и принялся ждать тролля. И вот дрогнула земля, покачнулись каменные стены. Этот тролль вернулся в свой замок. Он был такой огромный, что только боком мог пролезть в дверь.
Чуть только показалась одна его голова, как Хальвар отрубил ее, а потом и остальные 8. Правда, с последней головой ему пришлось повозиться. Она так крепко сидела на туловище, что Хальвар едва справился с ней. Наконец, все было кончено. Принцесса от радости чуть не плакала, а когда она узнала, что сестры ее тоже свободны, счастью ее не было конца. Не прошло и 2 дней, как все собрались в замке старшей сестры. Никогда еще стены этого замка не видели столько веселья, не слышали такого счастливого смеха. Сестры от души привязались к Хальвару, но младшая принцесса полюбила его больше всех. И Хальвар полюбил ее всем сердцем. Оставалось теперь только отпраздновать свадьбу. Одно печалило Хальвара – мысль об отце с матерью. Верно, они оплакивают своего непутевого сына. А ведь как бы они порадовались его счастью и богатству. «Твоему горю помочь легко», — сказала ему невеста. «Вот тебе кольцо. Повернешь его на пальце 1 раз, и оно перенесет тебя куда захочешь. Повернешь 2 раза, и только позови, всякий возле тебя окажется. 3 раза повернешь, и снова к нам вернешься. Но помни, нас к себе не зови, не то никогда больше никого из нас не увидишь. Злой вихрь унесет нас в замок Сория-Мория, а туда тебе дороги не найти, и кольцо тебе не поможет». С этими словами сняла она кольцо со своей руки и надела на руку Хальвара. Старшие сестры принесли одежду для Хальвара из шелка и бархата, шитую серебром и золотом, украшенную драгоценными каменьями. Нарядился Хальвар и сам стал похож на принца. Потом он повернул кольцо на пальце и сказал: «Где был мой дом, там пусть и я буду. Где я стою, пусть там мой дом стоит». И не успел сказать, как все сбылось по его слову. Снова перед ним отцовский дом. Толкнул он дверь, кругом знакомые стены. И все в доме по-прежнему. Та же печка, тот же ящик с золой. Дело было уже к вечеру. В сумерках отец с матерью и не признали Хальвара. Увидели они, что к ним зашел знатный гость, и от смущения стали приседать и кланяться. «Не пустите ли меня переночевать, добрые люди?» — спросил Хальвар. Старики совсем растерялись. «Нет, нет, как же это можно? Господин, видно, ошибся домом. Они люди бедные, у них и того нет, и этого нет, и накормить, напоить нечем, и спать уложить негде. Лучше уж ему пойти в другой дом, в конце улицы, где труба высокая на крыше. Там для господина все найдется». А Хальвар не соглашается.
Может, все-таки позволите у вас переночевать? Мне ничего не надо. Я хоть здесь, на ящике с золой посижу. Сел на краешек ящика и стал золу сквозь пальцы пересыпать, как бывало раньше делал. Отец с матерью удивляются, что за странный гость, да не гнать же его из дому. Слово за слово разговорились они о том, о сём. «А разве детей у вас нет?» – спрашивает Хальвар. «Был сын, – говорит отец, – да ушел от нас и вести о себе не подает. Жив ли, нет ли, ничего мы не знаем». «А какой он был?» – спрашивает Хальвар. «На меня не похож?» «Куда ему до тебя?» – говорит мать. «Он только и знал дело, вот как ты сейчас. Сидит на ящике, да золу рукой ворошит». Тут мать подошла к печке, чтобы подбросить угля в очаг. Яркое пламя осветило ящик и Хальвара, который сидел, запустив руку в золу. «Хальвар, сыночек, да ведь это ты!» — вскрикнула старуха. «Отец, смотри, это наш сыночек вернулся!» И оба старика бросились обнимать Хальвара. С радости они и плакали, и смеялись, а разговорам конца не было. Об одном только жалели отец с матерью, что нельзя им увидеть дорогую невестку. Наутро зашла к ним соседка, да так и ахнула, увидев Хальвара в шелке и в бархате. Часу не прошло, а уж вся деревня знала, что Хальвар победил 3 страшных троллей и вернулся домой. Всем соседям хотелось поскорее увидеть его, а соседским дочкам и вовсе не терпелось поглядеть на Хальвара. Раньше-то они знать его не желали. Встретят на улице и давай дразнить. «Эй ты, замарашка, тебе золы не надо? Приходи, отсыплем полную бочку». А теперь каждая из кожи лезла вон, чтобы Хальвар на нее взглянул. Каждая с ним старалась заговорить, каждая старалась улыбнуться ему поласковее. Только зря они старались. Теперь сам Хальвар не хотел на них смотреть. «Что это?» — говорит, — «вы все вырядились, как огородные пугало. Вам в ваших нарядах разве что коров пасти. Вот бы посмеялись над вами моя невеста и ее сестры». И, забыв обо всем, что говорила ему невеста, он дважды повернул кольцо на пальце и сказал: «Пусть замок и принцессы будут там, где я стою». Но не успел он рта закрыть, как вдруг в небе потемнело, загремел гром, и сквозь грохот и вой вихря послышались голоса. «Прощай, Хальвар, ищи нас в замке Сория-Мория, а не найдешь, так никогда больше нас не увидишь». И все стихло. Соседи со страху поспешили уйти по своим домам, а Хальвар закрыл лицо руками и горько-горько заплакал. «Сам я на себя беду накликал, теперь
одно мне остается — идти искать замок Сория-Мория. Как не уговаривали его отец с матерью, как не просили остаться, Хальвар и слушать их не хотел. Или найду замок Сория-Мория, или мне не жить. И отправился он в путь. Шел он, шел, и привела дорога его в лес. Лес густой, темный, конца края ему нет. Целый день пробирался Хальвар дремучей чащей. Всю ночь шел, и вдруг увидел среди деревьев огонек. «Верно, кто-то живет здесь», — подумал Хальвар. «Может, дадут мне поесть и отдохнуть позволят?» Подошел Хальвар поближе и увидел маленькую жалкую хижину. Заглянул в окошко, а там двое сидят — старик и старуха. У старухи нос длинный-предлинный. Стала она возле печки и носом точно кочергой угли поправляет. «Добрый вечер», — сказал Хальвар. «Добрый вечер», — ответила старуха. «Ты зачем пришел сюда? Уже 100 лет ни один человек здесь не бывал». Хальвар рассказал, куда он идет, и спросил, не знает ли она дороги в замок Сория-Мория. «Нет», — сказала старуха, — «не знаю я туда дороги. А вот сейчас выйдет месяц, мы его и спросим. Он по всему свету бродит, так уж, наверное, все знает». Когда месяц светлый и блестящий поднялся над деревьями, старуха вышла на крыльцо. «Месяц, месяц!» — крикнула она. «Можешь ты показать дорогу в замок Сория-Мория? По небу я дорогу знаю, а по земле не найду», — сказал месяц. «Облако от меня замок закрыло, когда я над ним проплывал», — сказал и дальше своим путем отправился. «Не горюй», — сказала старуха Хальвару. «Скоро прилетит западный ветер. Уж он-то все знает, во все уголки забирался. Да ты пойди, поспи немного, а уж я его подкараулю». И вдруг зашумело, загудело кругом, даже стены затрещали. Это налетел западный ветер. Старуха выбежала из хижины, руками машет, кричит: «Ветер, западный ветер, постой! Не можешь ли ты показать дорогу к замку Сория-Мория? Помоги доброму человеку туда добраться». «Я все дороги на белом свете знаю», — сказал западный ветер, «а в замок Сория-Мория я сейчас сам лечу. Там свадьба готовится. Прачки уже стирают приданное невесты, а мне надо сушить. Если твой гость на ногу скорый, пусть идет за мной. Да скажи, чтобы не мешкал, я спешу», — зашумел западный ветер. А Хальвара и звать не надо, он уже на пороге стоит. «Погоди», — сказала старуха, — «я тебе свои старые сапоги-скороходы дам. Без них тебе за этим ветром не угнаться». И вынесла Хальвару пару сапог. «Раньше-то в них, как шагнешь, 7 миль позади оставишь. Ну да теперь поизносились немного, больше 5 миль за раз не делают».
А западный ветер торопится, бушует. Поскорее, поскорее, мне некогда. И помчался над горами и лесами. Бежит за ним Хальвар, едва поспевает. Деревья по лицу его бьют, кустарник глаза колет, а он бежит и бежит. Над самой высокой горой поутих немного западный ветер и говорит Хальвару: «Дальше иди один, а я тут разомнусь немного, елок наломаю. Ты спустись по склону этой горы, а там уже недалеко до замка Сория-Мория. У подножья горы река течет, и в этой реке девушки белье стирают. Так ты им скажи, что я скоро прилечу». И вот Хальвар пошел один. Оглянуться не успел, а сапоги-скороходы уже вниз его доставили. Внизу речка течет, на берегу девушки белье полощут, а на высоком холме, на открытом месте, стоит замок с кружевными башенками, с зубчатыми стенами. «Скажите, девушки, — говорит Хальвар, — как этот замок называется?» «Это замок Сория-Мория», — отвечают девушки. «А ты скажи нам, милый человек, не повстречался ли тебе в пути западный ветер? Без него не высушить нам белье». «Видел я его, видел. Он на горе елки ломает. Обещал, что скоро здесь будет», — сказал Хальвар. И зашагал к замку. В замке гостей видимо-невидимо, а Хальвар, пока гнался за ветром, так всю свою одежу изорвал, что стыдно людям на глаза показаться. Стал он в укромном уголке, смотрит на свадебное пиршество. Во главе стола сидит невеста, его, Хальвара, невеста, а рядом с ней на его месте какой-то королевич заморский. Невеста украдкой слезы утирает, а ее сестры чуть не в голос плачут. Смотрит на них Хальвар, и сердце у него обливается кровью, а гости уже за молодую чету пьют. Что делать? Что придумать? Снял Хальвар кольцо со своей руки, опустил в кубок с вином и послал с виночерпием невесте. Она отпила вина и увидела на дне кубка кольцо, которое подарила Хальвару. Тогда принцесса встала со своего места и говорит: «Нет, не жених мне тот, кто рядом со мной сидит. Он силой меня унес. А настоящий мой жених — тот, кто меня и сестер моих из неволи спас». И показала на Хальвара. Заморского королевича вон прогнали, а младшая принцесса и Хальвар отпраздновали веселую свадьбу.